Друзья, всех приветствую! Сегодня поговорим о гибридных наушниках от компании C-Audio. Приходят они вот в такой очень привлекательной коробке синего цвета. На лицевой части здесь имеется изображение аниме-девушки и написано название модели Yumi 2. За звук здесь отвечает один динамический драйвер и два арматурных излучателя. Ну а сзади, как всегда, указаны технические характеристики наушников. Здесь имеется графика чиха. За низкие частоты отвечает динамический драйвер с диафрагмой из жидкого силикона, за средний арматурный драйвер от Sanyon и за высокий драйвер от Nauless арматурный. Хорошая такая подборка на самом деле. Чувствительность наушников составляет 113 дБ и они получили 17 Ом импеданс. На раскачку они довольно легкие. Теперь давайте рассмотрим комплектацию подробнее. Но первое, что нас встречает, это наушники, которые были здесь надежно так зафиксированы. Выглядят они довольно красиво, они легкие и изготовлены из алюминиевого сплава. Но, друзья, будьте готовы постоянно протирать и беречь их, так как они собирают все отпечатки на себе. Я думаю, это видно. У них имеется всего лишь одно акустическое отверстие, расположенное рядом с таким немного утопленным разъемом 2 пин. Но здесь написано название модели C-Audio Yumi 2 и указано, правый это или левый наушник соответственно. Сопло у них не слишком широкое и имеет такую серебристую сетку. В ушах сидят они очень уверенно, обеспечивают хорошую звукоизоляцию и не вызывают дискомфорта при длительном ношении. Но здесь находится такая бумажная инструкция и введение, как пользоваться наушниками, как подключить кабель. И все в таком духе. Еще здесь имеется такая большая картинка и карточка с соцсетями производителя C-Audio. Facebook, Instagram и Telegram. Ну и, конечно же, нам не забыли положить тряпочку для протирки наушников. Я уверен, она вам понадобится. Ну и дополнительные фильтра, если вам это необходимо. Ну а дальше нас встречает такой довольно хороший набор амбушюр. Это довольно стандартные насадки, я думаю, вы уже их все видели и знаете. И такой белый миниатюрный кожаный чехол C-Audio, в котором находится такая вот брошь. И вот такой фирменный комплектный кабель C-Audio с коннектором 3,5 и разъемами 2 пин. Правый это красный, ну а левый соответственно вот такой белый прозрачный. Кабель очень легкий, мягкий и гибкий, он не меняет свою форму и не путается. Свою функцию он в целом хорошо выполняет и проблем с использованием у меня никаких не было. Ну а теперь поговорим о звучании этих замечательных наушников, которые я слушал больше 2 недель. Использовал я их в связке с ЦАПом Topping G5. Вот так выглядит графика чиха этих наушников. На мой взгляд, он очень хорош, практически идеально соответствует таргету от Bad Guy. Здесь есть и умеренное и необходимое количество баса, небольшой такой и плавный заход на верхнюю середину и аккуратное подчеркивание высоких частот. И самое главное, заметьте, насколько далеко отрабатывает арматурный драйвер от Nauless. Я считаю, это очень хороший результат. Начнем с низких частот. Сабасовая область в этих наушниках довольно хорошая. Она немного смягченная и теплая, но тут есть сабвуферный эффект с таким хорошим охватом и глубиной. Но акцент плавно перетекает в мидбасовую область, которая очень удивила меня таким своим всевластным контролем и довольно такой резвой скоростью. Имеется плотная и сильная атака у кика, который хорошо подчеркнут и дополняет бас. Приятная и достаточная по количеству масса и объем и отличная передача текстур. То есть низкие частоты, имеющие эффекты дисторшена и сатурацию, передают все нюансы, как для динамического излучателя, очень хорошо. И эти эффекты довольно разборчивые и четкие. Ну а средний диапазон действительно прекрасен в Yumi 2. Довольно ровный и правильно сформированный. Тут присутствует хорошее количество воздуха для разделения вокала от инструментов.
а сам вокал не ощущается таким расслабленным и размытым. Наоборот же, он довольно хорошо сфокусирован в достаточно таком широком пространстве и звучит насыщенно и детализированно. Ну и также радует, что Юми 2 не сливает звук в кашу и в одно целое в перегруженных и тяжелых треках. Немного напоминает по разделению и отработке диапазон BGVP NS10, но Юми 2 все равно ощущаются как более такие нейтральные и теплые наушники. А верхняя середина в Юми 2 совсем слегка подчеркнута и более аккуратна. Женский вокал остается довольно сдержанным и не становится кричащим. В нем есть и хорошее насыщение, и воздушность, он не выпилит вам мозг, а скорее наоборот даст вам насладиться композицией. Но высокие частоты в Юми 2 ощущаются как более гладкие, так скажем, безобидно сдержанные. Они более техничные и проработанные, чем в Kibom Evoc из прошлого обзора. У них уже такой хороший уклон в технику, нежели в музыкальность. И они стараются завлечь вас своим разрешением и проработкой послезвучий и различных хвостов от ревербераций. Меня радует, что они лишены сибилянтов, резких пиков, извлекают достаточно хорошее количество деталей, но все же поменьше, чем в NS10. Но подводя итог, область высоких частот на Юми 2 хорошо проработана. Тут убрали сибилянты, оставили акценты на тарелках, послезвучиях и сделали хороший такой уклон в микродетали. Эти наушники можно слушать буквально часами, и вы не почувствуете усталость или утомление. Но что касаемо сцены и стереопанорамы, Юми 2 обеспечивает довольно хорошую, широкую звуковую сцену, но не выходящую из вашей головы. Да, она хорошо погружает в широкое звуковое поле, но ей немного не хватает глубины. Ну а вывод по данной модели наушников у меня получился таков. Юми 2 получились отличными гибридными наушниками, которые подойдут для большинства музыкальных жанров. Они довольно всеядные, у меня не было проблем с воспроизведением тяжелой, оркестровой, акустической, танцевальной, ну и хип-хоп музыки. У компании Сяудио получилось добиться правильного баланса и вот этой грани в настройке между хорошей техничностью и дополняющей музыкальностью. Ссылка на покупку наушников находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. Подписывайтесь на мой канал и не забывайте ставить лайки. С вами, как всегда, был IC Genius. Спасибо всем за просмотр, всем удачи и пока.